Начинаться становится всех дольчиков результаты их. Кейс провал. 80 килограмм развитого шана. Готовятся буханиста. Судья Семьдесят пять седа Дуда косик сто двадцать тяга и приходит по кадре Вес взят, позволяем весь на 32 легко. Вес задерживающий вес.

Замцева Аксана, 90 кг. 私たちは。 Парка, теж хочу тягнути розминається 190 заказав кругом бачимо зараз Група дішки ребята наші дівчата давай купимо Лев Оригинальный, Оригинальный города Шепитонка. Комитета по Украины. Солян, назад.

اوه <laughs> 1228, продолжится змагання. назад. Внимание, спешит. И начинаем стало тягу. Категория 900 Не знаю, скільки там кілограм, багато. Ой-ой. Основа дотяга штангу. У нас тут ще одна штанга. Просить організатори не гупати штангу, щоб ми на перший поверх не впали. Ми на третьому поверсі в Качковському залі. Есть вот 230, тот же вес рублем, Рубан готовится. Вот это Артем, Лена порадуется, молодец. Уберем заказы в сервис Швец. Ночной аккумулятор трещатый. <реклама> Ты лучше экстрим жемчужины не надо. Миша штану поправ. Но у него есть соперник Бружевский. А! А? Да, Моисеев О, Иван, славу там до Моисеев. Дополнительно спортсмена 111 килограмм, 700 грамм. Против подход 272. 5. Молодец его. Личный рекорд. Протокольная тяга. Вот так. Молодец. А 290. 290. Олег Офсаник. 290, Олег давай, давай. Давай, давай. Давай, давай. Давай, давай. Давай.

Адреналін зашкалює, ждемо нагородження. Качковський зал окупірований паверліфтерами, бенчерами, дівчатами коли на тренажери. Ми теж на тренажерах якихось сидимо. Непонятно, що це, що в них качати. Ну, зато я още -още казав, це заборонений тренажер. Тут всі в рамах якісь сидять, коротше, непонятно. Ну і гантельки класні. Отак робимо. Біцульку. Всі ждуть медалі. Да. І приїхав підтримати. 18-10. Всі замучені, виступили. Команда виступила, ще йде під щоточков, яке місце команда, які зайняли місця. Нагородження буде. Пробуємо всіх вмістити сюди в нагородження. уже убирают потихоньку Это в этом Хочковском дворе. Я замучений в екстримі. пожав 17 разів 100 кілограмів. Не зміг 20 разів пожати. Слапенький здорадує, що вес 95 кілограмів. Ще по 90. так Вес вес їсти треба. Здоров'я, головне. Все, 1 березня змагання в нас в атлеті. Проведемо паверліфтинг, побачимо. Хорошо. Я расскажу, ребята, о таком тяжелом спорте О том, как люди жизнь свою проводят на помосте И как трещат кости у сухожилия И как большие травмы людей тех не сломили Все это пауэрлифтинг, все это лежажим И двух таких спортсменов вовсе не сломим Учеба, работа и тренажерный зал Не знают наши сборники слов слабя и устал Шахтеры и водители, и двух детей родителей Работают в карьерах вообще без увольнительных И на заводах парятся, в шеи погибают. Но заниматься спортом этим вовсе не стесняется Пускай трещит спина и локти и колени Но мы идем упрямо поставленной цели Пусть осуждают нас, пускай мы дома очень редко Но этот вкус победы бьет нам прямо в сердце метка это сборная страны, все это Украина И всех объединяет только цель едина Жать и жать, поднимать, приседать И никогда духом своим не ослабевать Все это сборная страны, все это Украина И есть лифтеры лучшие и короли жима И самое главное, что есть в этом спорте Непобедимые на мировом помосте Снова и снова ребята наши побеждают Рекордами своими людей всех поражают И все с возменом новичкам подают Примеры, что за победу биться нужно, как бультерьеры Никогда не сдаваться, спать и не ломаться С весом в подходе обязательно справляться Чтоб не возникло сомнений наперед Что ты здесь делаешь, твой ли это спорт? У меня для вас еще один куплет О том, что грязные письма пишут в интернет. Форумы лифтенские дебилами загружены. Те, кто пишут, те попросту контужены. Мэндельсона, Скотта и Канели обсуждали, мол, они где-то что-то не дожали. Эй, маразматик, ты прежде чем писал? Никогда не думал, сам ты кто и что ты жал. Кто-то говорил, что заборчим-то Виталий Да нет, ребята, вот он, рядом с нами. Он жмет, тренируется и жизнь любуется И где еще такой турнир организуется Вы писаки ахинею не несите И на сайтах всякой ерунды вы не пишите Вы бы лучше как мы проливали тот пот Ведь жизнь по для нас, а не спорт Я расскажу, ребята, о таком тяжелом спорте О том, как люди жизнь свою проводят на помосте И как трещат кости у сухожилия И как большие травмы людей этих не сломили Все это пауэрлифтинг, все это лежа жим И двух таких спортсменов вовсе не сломим Учеба, работа и тренажерный зал Не знают наши сборники, слов слабя и устал Шахтеры и водители, и двух детей родители Работают в карьерах вообще без увольнительных И на заводах парятся, в три шеи прогиб... Баются, но заниматься спортом этим вовсе не стесняются Пускай трещит спина, и локти, и колени Но мы идем упрямо, поставленные цели Пусть осуждают нас, пускай мы дома очень редко Но этот вкус победы бьет нам прямо в сердце метка. это сборная страны, все это Украина И всех объединяет только цель едина Жать и жать, поднимать, приседать И никогда духом своим не ослабивать Все это сборная страны, все это Украина Где есть лифтеры лучшие и короли жима И самое главное, что есть в этом спорте Непобедимые на мировом помосте Снова и снова ребята наши побеждают Рекордами своими людей всех поражают И все с возменом новичкам падают Примеры, что за победу биться нужно, как гультерьера, никогда не сдаваться, спать и не ломаться с весом в подходе обязательно справляться, чтоб не возникло сомнений наперед. Что ты здесь делаешь? Твой ли это спорт? Есть у меня для вас еще один куплет О том, что грязные письма пишут в интернет Форумы лифтерские дебилами загруженные Те, кто пишут, те попросту контуженные Мальдельсона Скотта и Канели обсуждали Мол, они где-то что то не дожали Эй, маразматик, ты прежде чем писал Никогда не думал, сам ты кто и что ты жал кто-то говорил, что за то Виталий Да нет, ребята, вот он рядом с нами он жмет, тренируется и жизнью любуется И где еще такой турнир организуется Вы писаки ахинею не несите И на сайтах всякой ерунды вы не пишите Вы бы лучше как мы проливали тот пот Ведь жизнь по пауэрлифтинг для нас, а не спорт